Здравствуйте, сегодня мы расскажем, как развести электромеханический ручник на автомобиле группы ВАГ с помощью прибора OBD11. Значит, вставили устройство в автомобиль, подключили его в программе. Кнопочка «Подключить» просто будет по центру. Далее идем в машины, приложения. И здесь ищем наш тормоз. Brake Pads Replacement, то есть замена тормозных колодок. Выбираем. И здесь объясняют, что нужно сделать. Включить зажигание, двигатель не заводите. Включите ручник электромеханический кнопкой и отпустите его. Включили, выключили. Затем use open function to open brake LED caliper since. Значит, надо нам выбрать open. Далее тут написано, что парковочная лампочка у нас на приборке может включиться. Лампа предупреждения на приборке включится, и парковочные фонари. Значит, все, мы нажимаем Open, и сейчас слушайте, будет разведение колодок. Все, развели. На приборке появился значок желтого цвета «Паркинг» и перечеркнуто. Угу. Далее. Выключить зажигание, замените колодки. Выключить зажигание. Когда новые колодки установлены, включить зажигание и используйте Close. Включили. Нажимаем. Держите для записи. Все, слышим, как колодки обратно свелись. Угу. Если у нас все еще мигает часто на приборной панели иконка паркинга, то они советуют сделать еще раз процедуру. Можно сделать с помощью электронного ручника проверку, тест тормозов, либо можно сделать через программу. Давайте сделаем через программу. Недостаточно кредитов, туда можно сделать ручником. Несколько раз его погоняли, и все. Можно ездить дальше с новыми колодками. К сожалению, тут не хватило токенов. Поправим ситуацию с токенами. Ну, особо не принципиально, потому что тест — это просто проверка полностью зажаты, полностью открыты, ну, свободные.
тормозные диски. До свидания, удачи.